и сигары, синий дымок. И во всех зеркалах отразился человек, что не появился и проникнуть сюда не мог. Он не лучше других и не хуже, но не веет литейской стужи, и в руке его теплота. Гость из будущего. Неужели не пройдет и 4 недели, мне подарит его темнота, и мне страшно. Войду сама я, шаль турецкую не снимая, улыбнусь всем и замолчу. Стой, какую была когда-то до долины Иосафата, снова встретиться не хочу. Я забыла ваши уроки, краснобаи, лжепророки, но меня не забыли вы, как в прошедшем грядущее зреет, так в грядущем прошлое тлеет. Страшный праздник мертвой листвы. Смерти нет, это всем известно. Повторять это стало пресно. А что есть, пусть расскажет мне. Кто стучится? Ведь всех впустили. Это гость зазеркальный или то, что мелькнуло в окне? Шутки ли месяца молодого? Или вправду там кто-то снова между печкой и шкафом стоит? Бледен лоб и глаза открыты. Значит, хрупки могильные плиты. Значит, мягче воск и гранит. Вздор, вздор, вздор. От такого вздора я седою сделаю скоро. Или стану совсем другой. Что ты манишь меня рукою? За одну минуту покоя я посмертный отдам покой. Распахнулась атласная шубка. Не сердись на меня, голубка, что коснусь я этого кубка не тебя, а себя казни. Все равно подходит расплата. Видишь, там за вьюгой крупчатый мирхольдовая рабчата затевают опять возню. А вокруг старый город Питер, что народу бока повытер, как тогда народ говорил. В гривах, в сбруях, в мучных обозах, в размалеванных чайных розах и под тучей вороньих крыл. Но летит, улыбаясь мнимо, над Мариинскую сценой прима, ты наш лебедь непостижимый и острит опоздавший сном. Звук оркестра, как с того света, тень чего-то мелькнула где-то. Не предчувствием ли рассвета по рядам пробежал озноб. И опять этот голос знакомый, будто эхо горного грома, наша слава и торжество. Он сердца наполняет дрожью и несется по бездорожью над страной, вскормившей его. До смешного близка развязка. Из-за ширмы Петрушкина маска в круг костров кучерская пляска, над дворцом черно-желтый стяг. Все уже на местах, кто нам. Пятым актом из летнего сада пахнет. Призрак Суимского ада тут же пьяный поет моряк. Как парадно звенят полозья, и волочится полость козья. Мимо тени, он там один. На стене его твердый профиль. Гавриил или Мефистофель твой, красавица-блондин? Демон сам с улыбкой Тамары. Но какие таятся чары в этом страшном дымном лице? Плоть почти что ставшая духом, и античный локон над духом. Все таинственно в пришельце. Это он в переполненном зале слал ту черную розу в бокале, и все это было сном? С мертвым сердцем и мертвым взором
Он и встретился с командором, в тот пробравшись в проклятый дом. Его поведано словом, как вы были в пространстве новом, как вне времени были вы, и в каких хрусталях полярных, и в каких сияниях янтарных там, у устья Леты, не вы. Ты сбежала сюда с портретом, и пустая рама до света на стене тебя будет ждать. Так плясать тебе без партнера, я же роль рокового хора на себя согласна принять. На щеках твоих алые пятна, шла бы ты в полотно обратно. Ведь сегодня такая ночь, когда нужно платить по счету, а дурманящую дремоту мне труднее, чем смерть превозмочь. Ты в Россию пришла ниоткуда. О, мое белокурое чудо! Коломбина десятых годов. Что глядишь ты так смутно и зорко? Петербургская кукла, актерка, ты один из моих двойников. Впрочем, титул надо и этот приписать. О, подруга поэтов, я наследница славы твоей. Здесь, под музыку дивного метра, ленинградского дикого ветра, и в тени заповедного кедра вижу танец придворных костей. Оплывают венчальные свечи под фатою поцелуемые плечи. Храм гремит, голубицы, гряди, горы пармских фиалов, фиалов в апреле, и свидание в мальтийской капелле, как проклятие в твоей груди. Золотого любви поведение или черное преступление в грозном хаосе давних дней. Мне ответь хоть теперь, неужели ты когда-то жила в самом деле и топтала торцы площадей ослепительной ножкой своей? Дом пестрее комедианской фуры, облупившиеся амуры охраняют венерин алтарь. Певчих птиц не сажала в клетку, спальню ты убрала, как беседку, деревенскую девку-соседку не узнает веселый скобарь. В стенах лесенки скрыты витые, а на стенах лазурных святые полукрадено это добро. Вся в цветах, как весна по течению, ты друзей принимал в постели и томился драгунский пьеро. Всех влюбленных в тебя суеверный тот, с улыбкой жертвы вечерней, ты ему как сталь магнит. Побледнев, он глядит сквозь слезы, как тебе протянули розы, и как враг его знаменит. Твоего я не видела мужа, я к стеклу приникавшая стужа. Вот он бой крепостных часов. Ты не бойся дома, не меч. Выходи ко мне смело навстречу. Гороскоп твой давно готов. Были святки кострами согреты. И валились с мостов кареты. И весь траурный город плыл по неведомому назначению, по Неве или против течения, только прочь от своих могил. На галерной чернела арка, в летнем тонко пела флюгарка, и серебряный месяц ярко над серебряным веком стыл. От того, что по всем дорогам, от того, что ко всем порогам приближалась медленно тень, ветер рвал со стены афиши, дым плясал в присядку на крыше, и кладбищем пахло сиренью. И царицей Авдотьей заклятый, Достоевский и бесноватый город в свой уходил туман. И выглядывал вновь из мрака старый питерщик и гуляка, как пред казнью бил барабан. И всегда в темноте морозной, предвоенной, блудной и грозной, жил какой-то будущий гул. Но тогда он был слышен глуши.
Он почти не тревожил больше. И в сугробах Невских тонул. Словно в зеркале страшной ночи и беснуется, и не хочет узнавать себя человек. А по набережной легендарной приближался не календарный, настоящий 20 век. А теперь бы домой скорее, к Мироновой галерее, в ледяной таинственный сад, где безмолвствуют водопады, где все девять мне будут рады, как бывал ты когда-то рад. Там, за островом, там, за садом, разве мы не встретимся взглядом наших прежних ясных очей? Разве ты мне не скажешь снова победившее смерть слово и разгадку жизни моей? Кто застыл у померкших окон? На чьем сердце пальмы локон? У кого пред глазами тьма? Помогите. Еще не поздно. Никогда ты такой морозной и чужой ночью не была. Ветер, полный балтийской соли, бал метели на марсовом поле и невидимых звон копыт. И безмерная в том тревога, кому же осталось немного, кто лишь смерти просит Бога, и кто будет навек забыт. Он за полночь под окнами бродит. На него беспощадно наводит тусклый луч угловой фонарь. И дождался он. Стройная маска на обратном пути из Дамаска. Возвратилась домой не одна. Кто ты с ней? Без лица и названия. Недвусмысленное расставание. Сквозь косое пламя костра он увидел рухнули здания. И в ответ обрывок рыдания. Ты, голубка, солнце, сестра. Я оставлю тебя живой. Но ты будешь моей вдовой. А теперь прощаться пора. На площадке пахнет духами. И драгунский корнет со стихами. И с бессмысленной смертью в груди позвонит, если смелости хватит. Он мгновение последнее тратит, чтобы свалить тебя. Гляди, ни в проклятых мазурских болотах, ни на синих карпатских высотах он на твой порог поперек. Да прости тебя Бог, сколько гибели шло к поэту, глупый мальчик. Он выбрал эту. Первых он не стерпел обид. Он не знал, на каком пороге он стоит и какой дороге перед ним открывается вид. Это я, твоя старая совесть, разыскала сожженную повесть и на край подоконника в доме покойника.
и на цыпочках ушла. Все в порядке. Лежит поэма и, как свойственно ей, молчит. Ну а вдруг, как ворвется тема, кулаком в окно застучит. И откликнется издалека на призыв этот страшный звук. Клокотание, стон и клёкот, и видение.